Рамзан Кадыров. Вот мы добрались до него. Этот человек, пожалуй, точнее всего олицетворяет главные принципы путинского режима. А принципы эти базируются на абсолютном цинизме, неуемной жадности и безграничной жестокости, которая понимается как самый эффективный способ правления. Однако начавшаяся война показала нам, что и у Кадырова есть очень слабое место, и черта, дальше которой он не готов идти, защищает даже интересы Путина. Любопытно узнать, где она пролегает, правда? Давайте об этом поговорим. Меня зовут Павел Коныгин, и сегодня я расскажу вам не только о страшной истории восхождения Дона Кадырова, но и о том, как война повлияла на его позицию во власти, а также о возможных сценариях его заката. Не забудьте подписаться на канал «Продолжение следует» в Ютубе и Телеграме, чтобы не потеряться. Потому что в эти мрачные времена вместе мы не одиноки. Впервые Дона народу России показали 9 мая 2004 года. В тот день по всем центральным каналам передавали новость о встрече президента Путина с бородатым молодым человеком в голубом спортивном костюме, который с трудом говорил по-русски. Та первая публичная встреча произошла в день гибели в теракте отца Рамзана, Ахмата Хаджи Кадырова, чью службу охраны фактически как раз и возглавлял Рамзан. Именно с этой встречи и началось политическое восхождение Кадырова-младшего. Впрочем, до нынешней позиции падишаха, как сегодня его называют в Чечне, этому парню в голубом костюме тогда было еще очень далеко. После гибели Ахмада Хаджи Кадырова исполняющим обязанности главы Чечни назначили тогдашнего формального главу правительства республики московского чиновника Сергея Абрамова. Абсолютно не самостоятельного и подконтрольного Рамзану человека. А в октябре президентом Чечни, тогда у республики еще были президенты, был избран поддержанный Кремлем кандидат Алло Алханов. Для Рамзана Кадырова, которому на момент смерти отца не было еще и 30 лет, это было очень тревожное время. Возглавить республику он по закону еще не мог, ему не позволял возраст, и приходилось довольствоваться креслом вице-премьера. А на позицию президента республики и без него тогда было много охотников. А Алло Алханов, бывший советский мент, понятно, был проходным вариантом. Моя коллега Лена Милашина писала в «Новой газете», как в те годы мощный и всесильный клан Ямадаевых, этих вечных противников клана Кадыровых, пытался привлечь Алханова в свой лагерь, чтобы победить уже в этой схватке. Алло Алханов от сделки отказался, видимо, почувствовал звериную мощь молодого Кадырова. И чутье его не подвело. Братья Ямадаевы в последующие годы были убиты один за другим, и убийства их так до сих пор и не расследованы. Об этом же злобном и зверином в Кадырове писала и Анна Политковская в своем теперь уже легендарном тексте «Центровой из Центароя». Сегодня он крайне агрессивен, взведен, временами его голос даже срывается на визг. За его спиной высокий парень в бейсболке и черной куртке. Он обращается ко мне. «Тебя надо было расстрелять еще в Москве, на улице, как там у вас в Москве расстреливают. Тебя надо было расстрелять!» Рамзан вторит. «Ты враг! Расстрелять! Ты враг!» Слово свое сдержал. Анну Политковскую, главную защитницу чеченского народа и главную противницу чеченской войны, киллер, понятно, тоже чеченский, убил 7 октября 2006 года, день рождения Путина. И это убийство само по себе наносит действующей власти гораздо больший урон и ущерб, чем ее публикация. Позднее, когда у Кремля тоже чеченцы показательно убьют Бориса Немцова, этого главного противника другой путинской войны, уже не против Чечни, а против Украины, станет понятно, что оба преступления, и убийство Политковской, и убийство Немцова, схожи до степени смешения. И следы ведут туда же, в Чечню. И оба раза после этих преступлений, чьих заказчиков следствие не только никогда и не искало, но и делало все для того, чтобы их прикрыть, так вот, оба раза Рамзан Кадыров выходил после этих политических убийств еще большим победителем, чем был до этого. Вскоре после убийства Политковской он стал исполняющим обязанности президента Чечни, де-факто просто президентом, полновластным хозяином республики. А через 9 дней после убийства Бориса Немцова выстрелами в спину под выключенные у Кремля камеры Кадыров получает награду от Путина и награждают его орденом почета с циничной формулировкой за трудовые успехи, активную общественную деятельность и многолетнюю добросовестную работу.
В то же время, выполняя операции прикрытия, пропаганда распространяла гибийские утечки о том, что Путин якобы в гневе на Кадырова за убийство Немцова, о котором Путина якобы даже не предупреждали. И чеченскому Дону якобы вот-вот грозит даже отставка, а то и посадка. С тех пор прошли годы, а путинский исполнитель, награжденный тогда за очередную добросовестную работу, все еще безраздельно правит в Чечне. И был еще не раз даже награжден и даже повышен в званиях, в том числе Дон и академической сфере Дон. Если кто-то забыл Дон, то Рамзан Кадыров еще и большой ученый Дон. Ему официально присвоено звание академика Дон Российской академии естественных наук. Но главная наука, которую досконально постиг Кадыров, это наука монетизации ненависти к тем, кто смеет жить поперек. Поперек его воли, поперек воли его патрона. Если контрольные работы по этому предмету чеченский руководитель успешно сдает на улицах Москвы, то что уж там говорить о том, что творится в самой Чечне. Ну вот, например, в 1917 году академик Рамзан Кадыров решил, что среди представителей чеченского народа нет и не может быть людей с гомосексуальной ориентацией. У нас нет насилия, нет, так скажем, педофилии, нет какой сексуализм, как ты сказал. У нас это слово не знаем, мы как употреблять. Среди других народов могут, но никак не среди чеченцев. Так в Чечне была развязана самая страшная кампания против геев. Десятки мужчин сгинули в подвалах полицейских участках и в секретных тюрьмах. Те же, что выжили и сумели бежать из Чечни, рассказывали о пережитом такие ужасы, что не увидишь даже в самом страшном хорроре. Да и вообще само по себе словосочетание «чеченский гей» с тех пор одинаково понимается во всем мире. Это человек, которому повезло спастись и который прошел через самое страшное. Ну или вот еще одна категория людей, которых Кадыров даже не считает достойными жизни. Это те, кто усиленно молится и при этом смеет наглость выражать недовольство порядками в Чечне, ну и в России. Подозреваемые в экстремизме и склонные к террористическим выходкам, короче говоря. Сейчас я не хочу и не пытаюсь даже никого оправдывать. Я правда считаю, что люди, исповедующие радикальный ислам, действительно могут быть опасны. Как и те, кто исповедует радикальное православие, например, ну или тысячи последователей радикального буддизма, которые вон что творят в Украине. Однако тут есть два момента, которые мы не можем не принимать в расчет. Во-первых, все мы видим, и даже уже не на примере Чечни, а на примере всей России, как легко к человеку прилипают ярлыки типа экстремист и террорист. И во-вторых, на каждого экстремиста и террориста должен быть суд, а не подвал в здании полка имени Ахмата Кадырова, где в крови и собственных испражнениях заканчивают жизнь люди, чьи мысли не понравились чеченскому Дону. О том, что творили чеченские силовики с гомосексуалами, экстремистами, рассказывали те, кому довелось через это все пройти и остаться в живых. Такие люди тоже были, и им не случайно оставляли жизнь. Они становились источниками знания, ходячими примерами того ужаса, который ждет всякого чеченца, живущего не по кадыровским правилам. То есть я там кричал, звал на помощь, пытался что-то сопротивляться, как-то вырваться. Камера сама по себе очень жуткая была. Это вот 2 на 2 метра примерно. И 1/4 этой камеры просто залита кровью была. Сколько ты провел вот в этом подвале времени? Примерно, не примерно, точно 11,5 суток. Некоторые из них, покинув Россию, даже выступали открыто, писали заявления в полицию. Но понятно, что ни одно из этих дел так и не было должным образом расследовано. А 2 года назад упомянутые уже мной моей коллеге, журналистке «Новой газеты» Елене Милашиной удалось даже записать личное свидетельство бывшего кадыровца, который бежал из России и рассказал о том, что сам лично был свидетелем казни. Его звали Сулейман Гизмахаев. Вы что, полагаете, что это как-то заинтересовало российских правоохранителей? Ну, конечно же, нет. Ведь именно в этом и весь смысл сделки российской власти с Рамзаном Кадыровым. Чечня твоя, дорогой Рамзан, но ты уж, пожалуйста, сделай так, чтобы она сидела тихо. И вот Чечня сидит тихо, покорившись кнуту своего хозяина, падишаха. Впрочем, есть у этой монеты и оборотная сторона. В большой России заметная немногим, однако самими чеченцами очень хорошо прочувствованная. Мобилизация, которая страшным пожаром прошлась по национальным республикам, Чечню практически не коснулась. По крайней мере, как по стране после президентского указа разлетелись мобилизационные предписания, Рамзан прямо сказал, что в Чечне мобилизации не будет, поскольку республика в 2,5 раза перекрыла запрошенное количество бойцов добровольцами. Откуда же в Чечне столько добровольцев?
А это люди, которые со всей страны съехались в открытый Кадыровым российский университет спецназа. То есть не чеченцы в большинстве своем. Более того, Рамзан Кадыров сделал все, чтобы собственные чеченские подразделения, формально относящиеся к МВД и Росгвардии, оставались под его личным контролем. Контролем его приближенных и никак не были задействованы в той мясорубке, в которую бросили представителей других этносов. Тикток-войска. Наверное, вы такое слышали про кадыровцев, правда? И ведь это очень точное определение. Тиктоки и самопиар – ровно то направление, на котором чеченские подразделения наиболее активны. Именно из-за этого, собственно, и рассорились недавно Рамзан Кадыров и Евгений Пригожин. Кремлевский повар фактически поставил Кадырову в упрек то, что чеченские подразделения не очень-то и рвутся в бой, в отличие от пригожинских главорезов. За перепалкой этих двух чудовищ, в которой были привлечены и их ближайшие подданные, с изумлением следила вся страна. Но только выводы многие наблюдатели так и не сделали. Это вовсе не была ссора двух друзей, потому что друзьями Кадыров и Пригожин никогда не были, несмотря на все их совместные фото в обнимку. Они и соратниками-то называться не могут, потому что цели у них совершенно разные. Как в этой войне, так и в целом в политике. Если Пригожину хочется развалить и перекроить под себя имеющуюся систему, во всяком случае силовую составляющую, то Кадырова как раз и система, и его личное место в ней вполне устраивает. И враг этой системы – это его враг. Но тогда почему Кадыров так лажает украинскую кампанию? Почему не проводит мобилизацию с таким же рвением, как и другие губернаторы? Но если говорить о костяке его армии, тех самых кадыровцах, то эти ему нужны для обеспечения собственной стабильности в республике. Если же говорить про других чеченских мужчин, то они дороги просто как генофонд. Не будем забывать, что сейчас в Украину едут люди, рожденные во время чеченских войн. Это крайне малочисленное поколение, но Кадыров настоящий чеченец до мозга костей, и ему страшно жаль так бездумно расходовать этот драгоценный биоматериал. Тем более теперь, когда все настойчивее расходятся слухи о смертельной болезни чеченского лидера. Кому охота войти в историю своего народа растратчиком мужского населения? Куда интереснее войти в историю бережным его хранителем. И даже если хотите, спасителем народа. Почувствуйте просто градус трагедии этого монстра, выросшего на том навозе, который представила, да и продолжает представлять собой российская политика. Ведь это действительно драма шекспировского масштаба. Однако зададимся давайте вопросом, насколько такой расклад вообще устраивает Москву. Друзья, этот выпуск стал возможен благодаря вашей поддержке. Благодаря тому, что вы смотрите нас и делитесь своими мнениями в комментариях. Рассказывайте о нас друзьям. Вместе мы делаем вклад в то, что больше людей переосмысливают происходящее и думают критически. И мы хотим продолжать. Но нам нужна ваша помощь. Поддержите нас любой комфортной для вас суммой. Даже небольшие, но регулярные пожертвования важнее крупных, но разовых. Все ссылки есть в описании к этому видео. Спасибо и остаемся вместе. Последний раз Путин и Кадыров, по официальным данным, встречались 13 марта 2023 года. После той встречи Кадыров прокомментировал слухи о своем здоровье и сказал такое. Давайте, не гоните, я абсолютно здоровый человек. Некоторым интересно, какое у меня зрение. Зрение у меня 100%. Но выглядел он плохо. И Москва, по сути, в патовой ситуации. Понятно, что в имеющемся раскладе Рамзан и только Рамзан может гарантировать покорность Чечни. Угольки недовольства там тлеют, чеченские войны совсем не забыты. И Дон Кадыров, конечно, знает об этом очень хорошо. Но и он, выясняется, смертен. Притом болезнь подкралась к нему в такой тревожный и ответственный для Кремля момент. Но страшнее другое. Страшно то, что вот этот верный пехотинец, еще вчера готовый умирать и убивать за своего патрона, сегодня вдруг уперся в стену, которую не в силах преодолеть. Он услышал, нет, не голос совести, но голос крови. Голос, которому ни один чеченец, будь он хоть сам Рамзан Кадыров, не в силах противостоять. И что со всем этим делать Путину? Думаю, ответ мы узнаем скоро. Продолжение следует.